В одній зі шкіл на Київщині вигадали неординарний метод виховання школярів. Усі, хто запізнюється на уроки, чи проходить, приходить не у формі, фотографують, а світлини вивішують на стенді. От таких стендів у бучанській школі номер 5 Дві назвали їх відповідно дошки ганьби. Кому належить ініціатива такого виховання? Наш сюжет після в студії експерт. Рейд висплюсь, прийду, та рейд одягаю все, що маю. Ось такі назви мають дошки ганьби у бучинській школі. Ініціатива належить директору Михайлу Наконечному. у ролі фотографів старшокласники. Відповідальна за зйомку заступник директора з виховної роботи Галина Льовіна. Вона і визначає учнів, чиї світлини мають висіти на ганебних дошках. Ну це дошка, коли на яковішується фотографії. Кожного хто спізниться і прийде без форми. Да, так, кожен ранок ті, хто запізнилися, чергові фото, фотографують що, що, і вичатують. Ні, почетних учнів. Можливо, це дасть змогу задуматися тим учням над тим, що мотивація, такого не потрібно. Мотивації дасть якось з таким методом виховання недисциплінованих учнів. Батьків ознайомили нещодавно. Справа в тому, що це питання обговорювалося недавно на загальнобатьківських шкільних зборах. І тут немає жодної проблеми. Є домовленість про те, що це не має ображати дітей, і про те, що це не робиться без дозволу батьків. У департаменті освіти облдержадміністрації новиною з Бучинської школи обурені директору найпевніше, така новація коштуватиме посади. Я вибачаюся від імені, від імені скажімо, департаменту освіти перед батьками, перед дітьми за те, що наш директор, який має вищу педагогічну освіту, дозволив собі. Принижувати дітей, ми будемо ініціювати перед міським головою міста Бучі і перед відділом освіти про звільнення з посади такого директора. Сьогодні у школі дошка ганьби без світлин, але чому порожня через приїзд журналістів чи то через відсутність тих, хто завинив, невідомо. З нами цей сюжет дивилася психолог Людмила Капушинська. Доброго ранку доброго пані. ранку, пані Людмила. Давайте відразу обговоримо цю ситуацію. Так можливо нічого страшного немає в тому, що діти приходять, приходять до школи в тому одязі, якому їм хочеться. Я скажу так, не страшно, главное, что они одетые приходят, да, это первое. И если говорить о том, что в чем они приходят, у меня первый такой вопрос. Вообще есть в школе решение какое-то, есть ли правило какое-то? То есть говорить о нарушении правила можно тогда, когда есть это правило, uh -huh. когда это правило появилось, кто его вел. То есть, если мы коллективно обсуждаем и принимаем решение, что вот у нас теперь будет так, и все с этим согласны, или большинство согласны, то тогда можно спрашивать по поводу правила. В целом вот мое такое мнение. То конечно форма определяет содержание. А, И нормально, когда, э, скажем, вот какие-то элементы одежды, они служат дополнительным моментом для того, чтобы вот дети или взрослые чувствовали свою некую такую вот общность, э, единство, принадлежность к какой-то группе. Поэтому я в целом за форму. А скажи, чем можно поревнять? Ту миропокурание с провиною самих учеников, якого у нас На вашу думку. Опять же, такие вопрос, который сейчас очень остро стоит в связи с тем, что наши дети много знают, и есть много людей, которые доносят и хорошо формируют вот такое осознание собственной ценности, значимости, своих прав детских вопрос для нас, для всех, для взрослых. Мы очень часто наказываем ребенка вместо того, чтобы его поощрить. Очень часто наказание нас, родителей и взрослых, которые могут ну, каким-то образом дисциплинировать ребенка, заключается в том, что мы придумываем совершенно нелогичное наказание для ребенка. Вот велосипед ребенок оставил на улице, да, а мы его лишаем права смотреть телевизор. Ребенок получил двойку, а мы его лишаем права опять Каких-то там благ, удовольствий и так далее. Здесь такая же ситуация. Ребенок опоздал. Ну, вот сейчас ко взрослым, ко всем, кто смотрит нашу передачу, у меня такой вопрос: скажите, пожалуйста, сколько у нас есть возможностей, когда мы опаздываем, как-то сообщить и застраховать себя? Мы просто напрямую шефу звоним. Вот у нас эти пробки вечные в городе Киеве. Это просто норма жизни. Когда оказываешься в маршрутке рядышком один за другим, в твои пассажиры рядышком едущие с тобой поднимают номер телефона, набирают и сообщают, я в пробке, я в тянучке, и это нормально. Я, как взрослый человек, могу просто позвонить своему коллеге и сказать, прикрой меня там перед шефами, еще что такое. Такой возможности у детей нет. Но дети точно так же едут в этих пробках. Есть какие-то обстоятельства. Поэтому для того, чтобы говорить о правомерности наказания, угу. вот в какой-то ситуации возможно и какое-то дисциплинарное такое наказание. Но каждая такая ситуация, опоздание, это вопрос для разговора классного руководителя. Не на переменочке за 5 секунд до начала урока опять опоздал, да? Вот это разговор с родителями, что там происходит, как он происходит. Ну и вопрос, конечно же, к педагогическому коллективу всему в целом. Вот. Ну, ну я а почему раз наказали? Как ситуацию вы решили? А, решили. Если говорить об этой так. конкретной ситуации, ну я хочу, чтобы мы с вами средства массовой информации, я как психолог, не выступили сейчас вот не присоединились к человеку, который израино говорил, что вот мы уже готовы принять дисциплинарные какие-то наказания. Вот. Мы можем только лишь говорить о том, что это ненормальная ситуация. Угу. Уважение ко всем участникам процесса и детям прежде всего это должно быть. Что делать? Только лишь одно. Ни районо, ни Министерство. Вот. Это вопрос, который должен решаться на территории школы с приглашенным специалистом, который имеет опыт вот решения таких высококонфликтных ситуаций. Хотя, так вот и мама хорошо сказала, и дети вроде как особенно ни в чем не возмущены, но то, что эта ситуация уже освещена в средствах массовой информации, говорит о том, что там много есть моментов, которые нужно обсудить. Это их территория, и на их территории э, должен с помощью независимого специалиста пройти диалог между э, педагогическим коллективом, а здесь есть и педколлектив, и директор, есть ученический коллектив, и там в этом коллективе есть и те дети, которые были на этой доске, и те дети, которые фотографировали, и те дети, которые с ухмылками, а может быть со страданием встречали ребенка в классе. И есть родительский коллектив, то же самое. То есть вот представители э, от каждой из этих групп uh -huh. должны вместе за столом переговоров в безопасном за... пространстве. Да. За да. Да. да, И говорить. говорить, Потому что сейчас снять кого-то с работы, скажем, опять-таки такой дисциплинарной мерой в следующий момент довести кого-то из школьников до права. самоубийства. Но извините, у нас у каждого свой способ и своя энергия реагирования на ситуацию. Мы на странице Снеданку в Facebook, запытывали у наших глядачей, что они думают стосовно этой темы. И вот что нам писали. Анастасия Серебрянякова. Что за бред? Я не считаю, что вообще за это надо наказывать. Я понимаю, драки, другие вещи в школе можно еще так наказывать. И то сомнительно. Анна Корбецкая. Это унижение для детей. Нет причины по поводу опоздания в школу ранить детскую психику и позорить ученика. Запись в дневнике этого достаточно. Василь Стоколоса. Караты мают право в разе запизнания або поганой поведенки. Это может быть дополнительные задания, больше вопросов на уроках. А такой способ я вважаю перебільшення. Ну, то ваш комментарий, еще до таких вот реакций людей. Ну, опять же таки, каждый понимает, как он э, может понять. На самом-то деле, важно понимать в каждой конкретной ситуации, разобраться, почему было опоздание. И опять-таки же, сила э, наказания, если говорить о силе наказания, кроме того, что оно должно быть логично, оно еще должно быть посильно для ребенка. Потому что то, что для одного сказать, ну, опять там, Петров, да, где-то там вот ходил, для него, для одного нормально, а для другого ребенка, это это может стать вот той точкой отправной, когда непоправимо может совершить ребенок, не пережив, скажем, этого позора, всеобщего такого вот стягания розгами превселюдного. Тоже, чтобы до того не вдаваться, как вы радите всем стробосисты за один стил, при Только. нами администрации и батькам, и вы ученикам, потому что, понимаете, вот это опоздание, опоздание, когда у меня чувство вины возникает, когда я за что-то взяла на себя ответственность, и когда я нарушаю эти договорные обязательства, вот тогда у меня и возникает это чувство вины. А так есть наказание, которое не вызывает соответствующих переживаний для uh -huh. того, чтобы возникло uh -huh. изменение поведения. То есть здесь нужно думать о том, что такого нужно, можно было бы сделать до начала занятий, чтобы в школу хотелось идти. Вот это вопрос, нехай да. вы не да. мы с вами погоджуемся. Диако, у нас в гостях была психолог Людмила Купашинска. Снеданок тревает.